Здорово, Матвей. Смотри, мне новый телефон купили. О, круто. А я вот до сих пор со старым хожу. А как тебе его купили? Я просто свой старый сломал. Сказал, что он сломался, и мне просто новый купили. Круто. Даже если я скажу, что мой сломался, мне все равно ничего не купят. Попробуем твой сломать тогда. Мы попробуем. Вхожу в эти двери, словно в сад. Пап, я телефон сломал. Ну молодец, что могу сказать. Как ты его хоть разбил-то? Да я просто хотел его в карман засунуть и промахнулся, и он упал на землю. Да, купим тебе новый телефон. Че, купили тебе, нет? Знаешь что, да пошел ты в жопу. Теплом, но